Далеко не в каждом городе можно идти по улице и встретить действительно уникальные вещи, некоторые из которых могут перенести тебя на несколько минут куда-то далеко в прошлое. Но мы живем в Одессе, а здесь возможно все. Одесса действительно умеет удивить. Август, Одесса. И сегодня мы с вами приехали, наверное, в одно из самых уникальных, самых колоритных и самых интересных мест в городе. Это, конечно же, Староконка. По-разному называют это место. Кто-то называет барахолка, кто-то называет одесский блошиный рынок, а кто-то Староконка. Тарелки какие интересные, с поездами по 350 гривен, а вот с птичками по 750 гривен. Интересная вот такая маленькая, 350. Браслеты различные по 500 гривен. Вот такие бокалы, графинчики по 1500, стаканчики по 150. Всем привет-привет! На Староконку, когда приезжаешь, такое чувство, что ты попадаешь в музей. Здесь реально идешь, много такого можно увидеть обычного, но у некоторых продавцов можно найти действительно уникальные и интересные вещи. Те люди, которые часто сюда приходят, об этом знают. Я сюда приезжаю, скажу честно, редко, но всегда, когда приезжаю, с большим интересом здесь делаю прогулку. Смотрите, старинные утюги есть, самовары. Здравствуйте, можно я посниму? Да, спасибо. Даже старые мясорубки, такие, как были в нашем детстве. А в какую цену самовары ориентировочно? Эти два по 250 долларов, ага. Там 3 500, 100 долларов. Вот такие вот. Людей здесь много сегодня. Каждый пытается найти что-то для себя нужное, полезное и интересное. Посуда есть. О, ну это более простой такой ряд. Здесь одежда, обувь. Ну, хорошо, что есть такие места, потому что сейчас сложное время, не каждый человек может себе позволить новые вещи с магазина. Ну, здесь недорого можно купить одежду. Ну, вижу, здесь и новая одежда есть, вот всего по 80 гривен. На Староконке действительно есть уникальные вещи, посмотрите, какой рояль. Вот солонки, перечницы тоже необычные. Можно купить и дома себя чувствовать королевой. Смотрите, какое зеркало интересное. Вот просто старинная мебель продается. Какие кресла, столы, стулья. Просто потрясающе. Пахнет все старым. Такое чувство, что со старой квартиры вынесли. Очень много всего интересного. Смотрите, здесь даже можно приобрести аккордеон. Картины какие красивые. Наверное, это наше Черное море. Сколько всего интересного есть. А вот здесь какая, смотрите, посуда. Боже, я даже не знаю, как она называется. А вот смотрите, какой казанчик с какой ложкой на большую компанию.
Посмотрите, кофемолка ручная. Уже здесь целый день можно копаться. Подсвечники, турочки какие-то такие. Масенькие турочки. 350 гривен такая. Маленькая. Чашечки металлические. Ложка какая, смотрите, интересная. Вот такая вот. Я прохожу здесь мимо дворика и увидела, сколько в нем зелени. Поэтому решила, что давно мы вместе с вами не были в Одесском дворике. И сегодня как раз то самое время, когда можно в него заглянуть. Он очень зеленый. И здесь виноград. Еще не спелый, зеленый, но тем не менее он есть. Здесь, в одесских двориках, своя жизнь. Вот целая детская площадка даже есть. Нетипичный одесский дворик. Но классно, своя территория и такое чувство, что ты где-то за городом. Но точно не в Одессе. Видите? С заботой о птичках. Староконка – это необычный рынок. Здесь нет прилавков и лотков. Товары выкладывают прямо на земле на кусках ткани или полиэтилена, развешивают на заборах, окнах и на стенах домов. Ассортимент здесь действительно впечатляет. Здесь можно найти все, от старых лампочек и открыток до антикварных предметов и электроники. Сейчас так жарко. Увидела вентилятор, он бы мне сейчас точно помог. А ось який козак тут стоїть, гарний. Холодный квас и каркаде можно купить. Куда же без них? Мне кажется, холодный квас и каркаде можно купить на всех одесских базарах. И вот холодный квас. Проходишь, о, даже пирожки есть. Беляши по 30 гривен, пирожки, картошка, капуста по 25 гривен. Вот. Все в коробочках. Можно в прогулке купить. Forbes включил Староконку в топ-10 самых интересных блошиных рынков мира. А в 2005 году рынок получил награду «Золотой Меркурий» и был признан лучшим городским рынком Одессы. Различные статуэтки есть, котики, девушки, балерины, посуда. Обожаю, когда есть цены, не нужно беспокоить продавцов. Такая чашечка 400 гривен, тарелки 570, 550. Такие вот чашечки по 250 гривен. Какая хочешь посуда. По 270, по 280 тарелочки. Вот старые весы 1500 гривен. И даже пластинки. Кто любит читать, можно найти и Шекспира. Не знаю, сейчас много людей, которые любят книги или нет, но на Староконке их много, и видите, можно почитать и обменять 10 гривен, 15 гривен. Прочитал и принес. Так можно сэкономить, потому что сейчас книги в магазинах действительно очень дорогие. А вот люди делают своими руками такие коврики по 60 и по 80 гривен. Кстати, классно сделали эту Староконку. Здесь действительно идешь по улице, как по базару. Ой, какие красивые картины продаются. Смотрите. Все цветы. А вот и, наверное, наше Черное море. Вот такие вазочки, знаете, родом из детства. Когда-то у всех такие были, вот сейчас по 250 гривен. Различные. Вот с раком. Такие по 150 гривен, маленькие чашечки тоже. Вазы вот такие для цветов. Тоже у многих такие были. Вот у нас была похожая корзинка. Это
топорчик тоже можно прикупить, если есть враги. Смотрите, какие различные классные статуэтки. Вот здесь и стоматологи, и моряки, и казаки, и казачки, и олимпийские мишки. Что хочешь, можно найти. О, в какой-то интересный ряд попала. Так с годами сложилось, что Староконка – это больше, чем рынок. Это место для общения, для обмена советами, просто встреч и живой атмосферой. Часто говорят, что поход на Староконку – это своего рода психотерапия, особенно во время войны. И знаете, даже исходя из наших комментариев, можно сказать, что многие люди, которые хотят приехать в Одессу, либо туристы, приезжающие в Одессу, очень хотят посетить это замечательное место, чтобы как можно глубже проникнуть в одесскую атмосферу и почувствовать настоящий одесский колорит. Вот это место именно хорошо для этого подходит. Вот так сегодня живет Староконка. Надеюсь, вам понравилось. Очень жарко, поэтому заканчиваю съемку и не могу по такой жаре ходить. Мне становится реально плохо. Всем хорошего дня и до встречи в следующем видео. Пока-пока.